Всем привет! Есть хорошая поговорка: готовь сани с лета. Вы как видите, на дворе уже зима, снег. Я хотел завести разговор о ремонте снегохода. Вернее, о ремонте стартера снегохода. У нас есть такая проблемка. Снегоход от ключа перестал заводиться. Стартер подает какие-то там признаки жизни, трык-трык, но не вращает. По всей вероятности идет износ самих щеток на стартере. Вот сегодня хочу этим заняться. Сейчас мы снимем стартер, разберем его, посмотрим, в каком он состоянии, и, естественно, будем его ремонтировать. Как будем ремонтировать, об этом пойдет речь в этом видео. Сейчас мы берем и разбираем, снимаем, как говорится, пациента на стол. Сняв стартер, разобрав его, видим, что корпус стартера внутри имеет такой налет окиси. Вот прям аж площадка держатель у нас, которая щеток, тоже в плачевном состоянии. Вся она окислилась. Сами щетки имеют критический уже износ и не позволяет нам контакт. Первым делом стоит вопрос о замене этого. Смотрим стоимость ремкомплекта на данный стартер. То есть цена немножко как бы шокирует. Даже дело не в том, что цена такая. Все это только под заказ. Наличия этого нет. Ладно, попытаемся найти альтернативное решение, решив с заменой щеток от наших автомобилей, там, семейства ВАЗ или что-нибудь такое подобрать, которое есть в наличии в автомагазинах. К примеру, вот такие вот щеточки или что-то подобное. Благо дело, ассортимент позволяет выбрать. Или вот такая щеточка. Прям вот и размеры наши почти по всем параметрам подходят. Одним словом, сейчас в попытках подобрать из наличия то, что есть в магазинах, и будем уже из них восстанавливать. А сейчас приводим в порядок, чистим, приводим все надлежащим образом. Стартер, сам площадочки. И вот такие щеточки были куплены в магазине, из которых мы будем сейчас вытачивать. Сейчас из этой щеточки будем вытачивать, необходимую нам щетку, чтобы заменить вместо вот этой, которая у нас износилась. Такая вот она. Она по ширине у нас больше и по высоте. По всем параметрам она нас превышает. Сейчас либо это наждачной бумагой, она точится легко, либо это напильник, либо болгарку за чистым кругом. Болгарка это, конечно, перебор, потому что там снимается очень легко, и это слишком быстро будет. Только если так немножко форму придать. Здесь по этой плоскости и по этой плоскости. По высоте нам надо 9 миллиметров, здесь у нас 10. То есть миллиметр надо снять. Но с небольшим. Это мы сделаем на наждачной бумаге. Здесь нам практически половину надо снимать. Вот она, высота. Здесь у нас высота будет 6 миллиметров.
приблизительно придал высоту. Сейчас можно будет остальное там подвести уже на наждачной бумаге. Стружки сколько она снимается, элементарно просто. Можно без машинки просто это все ручным этим способом снять. По ширине пока оставляю так, высоту. Высоту снимать с одной стороны, с другой стороны равномерно, потому что вот этот провод у нас ходит здесь в канавке, чтобы вот этот провод у нас не задевал края, поэтому надо снимать сверху и снизу. Точится очень легко, поэтому лучше несколько раз примерочку сделать, чтобы не снять лишнего. По ширине нормально. Уже заходит, но с натягом. Надо еще немножко снять. Еще посередине немножечко. Вот таким вот образом, примеряя, делаем форму, необходимую нам. У родных щеток провод у нас уходит к задней, к тыльной части щетки, расстояние там буквально 3 миллиметров. Здесь у нас это расстояние тоже превышает, тоже с этой щеточки надо будет сточить заднюю часть. Получили щеточку, вот она у нас ходит изумительно. Осталось сейчас нам восстановить контакт. Вот этот. И контакт люди делают, я видел, обрезают, да и сам тоже вот эту косичку. И залудив, спаивают один провод, ну, с другим. Ну, в принципе, и достаточно нормально ходит. Единственный недостаток получается то, что провод, получается, когда залудил, он будет более жестче, чем эта косичка, которая сейчас есть. Я же сейчас попробую сделать другим способом. У меня есть вот такой вот отрезок трубки, который, в принципе, сюда должен влезть. Сейчас немножко сплющу его и попробую надеть на это выступающий у нас элемент контакта. Ну, просунув эту косичку и расплющив. Сейчас небольшой кусочек обрежу. Обрезал вот такой вот небольшой элемент трубочки. Сейчас я
буквально вот чуть-чуть приплющил. Смотрим. Все, она вот прекрасно одевается. Я поэтому смело могу с этим хвостом расстаться. То есть паять не буду. Вот так вот. Обрезал. Эту трубочку переношу сюда. Так. Дел сюда. Таким вот образом. Так. Только приблизительно сейчас с размером. У нас ничего там не коротило. Получилось таким вот образом. Ну, как альтернатива таким вот контактом. Там у нас остался этот хвостик. Он тоже играет в качестве контакта. У нас получилось эластичное соединение, поджато. Я думаю, этот контакт будет служить даже в таком виде. Но у меня есть контактная сварка. Почему бы мне ей не воспользоваться? Ага. Думаю, так будет получше. Итак, здесь я также всю эту площадочку почистил, щеточку также вытащил. Здесь вот этот контакт просто подгибается под эту площадочку, отогнул его, подвел провод, ну, и зажал. Ну, также прихватил их контактной сваркой. Но, в принципе, достаточно будет тоже поджать. Какое-то время будет работать. Сейчас здесь мы эту щеточку приварили. Осталось нам только обрезать ее по длине, чтобы она была покороче, потому что длина щетки у нас чрезмерно большая тоже. Я сейчас обтачиваю до нужного нам размера. Чтобы понять, какой длины нам нужно оставить щеточку, вот ее доводим до конца. И здесь вот буквально пару миллиметров так вот размечаю. Вот я довел до конца. Пару миллиметров. Вот это наша максимальная граница, которая щетка должна быть у нас. И ход щеточки у нас будет, ну, за глаза. Также здесь вот у нас вот она максимально убирается. Остается там буквально пару миллиметров. Обтачиваем.
можно собирать для удобства. Таким вот образом ставим. Здесь у нас есть как бы направляющая одна. Здесь у нас по глубине, чтобы эта площадка не отпускалась. А здесь как направляющая. Здесь вот у нас есть уже один элемент, вырезан в площадке, который соответствует месту. Села. Все. Достаточно все так неудобно сделано. Так вот собрал. Так, предварительно посадку, где у нас скользящий подшипник задний, смазал. Здесь просто не на камеру это было сделано. Сейчас проверим. Есть у меня такой вот аккумулятор, у которого одна банка в обрыве. Ну, проверить там достаточно будет его. Весь ремонт у нас занял порядка 3 часов. Это поездка в магазин, разборка, сборка его, покупка щеток обошлась нам порядка 200 рублей. Ну, также был еще приобретен герметик, чтобы уплотнительные колечки пройтись герметиком еще дополнительно, чтобы была герметизация получше. Таким вот образом мы починили наш стартер. Конечно, сейчас он еще какое-то время пока притрется. Щеточки. Сейчас пока идем ставим на место его и будем пробовать уже по месту. Таким вот ремонтиком мы неплохо сэкономили. Снимать и устанавливать мне будет неудобно, поэтому я сейчас сначала установлю его на место, потом мы уже проверим его, как он работает. Пока сейчас буду устанавливать. Итак, стартер установили. Надо попробовать.
работать. Так что все можно сделать своими руками. Так что вот таким вот способом мы не стали гоняться за щетками штатными, а просто первые попавшиеся нам щетки, которые более-менее подходят к нам по размерам, ну, видели сами размеры больше, обточили, подготовили под наши размеры и поменяли. Просто здесь даже не всегда стоит вопрос о экономии. Есть элементарные такие проблемы, что не везде можно купить, не всегда можно заказать. А вот таким образом, подобрав похожие щетки, там можно восстановить, сделать. Это касается не только этого стартера. Также аналогично можно и любой стартер починить. Так что, кому полезно было, ставьте лайк. Всем пока. До новых встреч.